А я бы хотел сказать немножко о поэте, учителе Николая Лесового в поэзии Федоре Григорьевиче Сухове. Федор Сухов родился ровно 100 лет назад, этот год юбилейный, в марте 1922 года. Он из Нижнего Новгорода, вернее, из Красного Оселка, это село Старообрядческое, традиционное в Нижегородской губернии. Из традиционной старообрядческой семьи. 22 год – это год трагический, потому что большинство урожденных мужчин этого года погибли в войне. И в 1941 году Федор Григорьевич был призван на войну, прошел курсы артиллеристов и уже с 1942 начал воевать. И только 3 человека из его родного Красного Оселка вернулись после войны. И одним из них был Федор Сухов. Сам он верил, что сохранил Господь ему жизнь только потому, что он умел писать стихи. Он не просто был воином, а командовал артиллерийским расчетом. И очень много артиллеристов погибло, и он сам не раз был под угрозой. Но вот молитва к Богу и вера в то, что Господь его спасает, потому что он поэт, она сохранили его. Он даже не был ранен. И когда он вернулся домой, он начал свои стихи уже публиковать и поступил в литературный институт в 1949 году. В 1954 вернулся к себе в деревню, потом уехал в Сталинград. А именно в Сталинграде жил в семье военного юный Коля Лесовой, с которым познакомился Федор Григорьевич Сухов, тогда еще молодой поэт, а Лесовому было совсем немного лет, всего 10 лет, когда они познакомились. Но он уже был очень талантливым поэтом, он печатался сначала в многотиражке вот того подразделения, где служил отец, писал о танках, писал о победе. А Федор Григорьевич учил его писать, учил его работать с поэтическим материалом и привел его в большую поэзию. И до 17 лет Лесовой жил в Сталинграде, потом уехал, поступил в Московский инженерно-физический институт. И их пути не разошлись, они общались до конца жизни Федора Григорьевича, а поэт Федор Сухов умер, не дожив чуть-чуть до 70 лет в 1990 году у себя на родине в Нижнем Новгороде. Он из Сталинграда уехал в Нижний Новгород после 20 лет того, как прожил в Сталинграде. Но не во всем они были согласны. Николай Лесовой начал писать вещи, которые нельзя было печатать тогда. Не потому, что он был оппозиционером или либералом, напротив, он был слишком консервативен, он был слишком традиционен для поэзии начала 60-х годов. И он не хотел укладываться в прокрустовую ложу вот советской поэзии, и в чем-то даже расходился с Суховым. Был такой пример, вот юный Коля Лесовой написал такую аллегорию о том, как мороз уничтожает все, в том числе розы, вот декабрьские морозы, и розы у него рифмовались, а Федор Григорьевич говорил: ну как же, Коля, ты не понимаешь, что в декабре никакие розы не растут, и не может быть гибель роз от морозов. А на что возмущался уже взрослый Николай Николаевич: ну как же он не понимал, что это аллегория, что это поэзия. Вот у них разные были немножко взгляды, но это их ни в чем не делало противниками, они дружили до конца жизни. И Николай Николаевич написал замечательную статью к юбилею уже покойного Сухова в 1992 году, потом она вышла в его сборнике «Вербное воскресенье», который уже дочка Федора Сухова издала к юбилею своего отца, Елена Федоровна, замечательный филолог нижегородский. А заговорили мы о Федоре Сухове, потому что именно Федор Сухов, как никто другой в поэзии тех лет, умел выразить тему колокольного звона. Он человек глубоко верующий с детства, и он сумел еще в сборниках, которые вышли в советское время, заметьте, еще это стихотворение, которое, хочу обратить внимание, это 70-е годы, казалось бы, время очень тяжелое для поэзии. В 1972 году как раз были написаны одни эти стихи, сборник вышел в конце 70-х годов. Вот. Но эти стихи должна была читать профессионал, Ксения Мартынова, замечательная внучка матушки Ольги. Но все-таки Ксюша заболела, и Бог есть выздороветь побыстрее, поэтому скромными своими возможностями я хочу почитать 2 стихотворения Федора Сухова, которые непосредственно касаются темы колокольного звона и колокола как
того призыва к Богу, которую вот он избегает темы религии, Бога, церкви, даже он не упоминает, собственно, прямо, да, почему и цензура все это пропускала. Но мы-то видим, что это духовная, настоящая поэзия, которую умел Федор Сухов, обладал стихотворение 70-х годов. «Слышу звон колокольный, давно колокольного звона не слышал. Значит, что-то такое дано, что-то нам посылается свыше, вдохновенно благовестит, услаждает своими речами, повествует возвышенный стих о великой глаголе печали, к одинокому храму зовет, что вознесся над этой печалью широко открытых ворот, удивленную вербу встречаю. Вижу слезы скорбящей души, что трясут, струятся так чисто, так свято, припадают тихонько дожди на незримо идущего брата. Брат из гроба восстал, я и сам только-только поднялся из гроба, возвратился к родимым лесам, светлым думам родимого крова. Слышу звон колокольный, давно колокольного звона не слышал. Значит, что-то такое дано, что-то нам посылается свыше». Это было любимое стихотворение Николая Николаевича. Машка помнит, как в 2012 году на вечере в библиотеке Добролюбова, да, по благословению выпуски старцев, поэтический вечер. И сам Николай Николаевич читал это замечательное стихотворение. Есть запись в интернете, очень хорошая, где Николай Николаевич читает это замечательное стихотворение. И еще одно стихотворение, которое много раз читал сам поэт, и есть запись в документальном фильме 90-го года, посвященный Федору Сухову, где читает сам Федор Григорьевич это стихотворение, одно из его любимых, потому что вся его поэзия, она проникнута родимым краем. Нижегородская губерния, его Красный Оселок, Макарьевский, знаменитый монастырь, где он часто бывал. Федор Григорьевич из старообрядческой семьи, но отпевали его в православном храме, похоронен возле родителей на старообрядческом кладбище, но он по жизни не был старообрядцем, он был человеком православным, я имею в виду, уже к русской православной церкви принадлежал. И его поэзия, она наполнена особым языком, не всегда может быть понятным современному человеку, но это народный язык, говоры, нижегородские говоры, это язык традиционной русской поэзии. Он очень много взял у Есенина, его и считали нижегородским Есениным или Соловьем Нижегородского края. Очень много нижегородцы в этом году посвятили трудов Федору Григорьевичу. К сожалению, мы в Москве этого не заметили. Были юбилейные вечера, и библиотека Лысковского района названа в честь Федора Григорьевича, там хранятся его книги. Вышло в этом году замечательное его прозаическое произведение «Ивница». Этот том посвящен Великой Отечественной войне. Сам Федор Григорьевич был командиром, как я сказал, взвода, и когда его группа бойцов наткнулась на немцев в деревне Ивница, немцы вступили с ними в бой, удалось выжить Федору Григорьевичу, но немцы подумали, что это партизаны, а по приказу Гитлера все деревни, где проявляли себя партизаны, должны были быть уничтожены. И вот Федор Сухов узнает, что деревня сожжена полностью жителями. И вот 20 лет он работал над этим произведением, только в начале этого года опубликовано трудами Елены Федоровны Суховой вот эта «Ивница», полный том со всеми наработками поэта и писателя Федора Сухова. Еще одно стихотворение прочитаю, которое очень любил сам Федор Сухов, как раз наполненное вот таким вниманием, любовью к родному краю. И, конечно, тема колокольного звона здесь тоже присутствует. Бреду к Шлутоводской обители, Макарью тихонько иду, охота, чтоб люди увидели, узрели мою лебеду. Гляжусь я в озера да в яминки, что полы темнеют водой. Нет ни безумия ярмарки, спозналась моей лебедой, ни сумасшедшее празднество, ни роскошь персидских ковров, и Бухара пусть не дразнится атласом гостиных дворов. Пусть древнее великолепие красуется в волжской воде, и наподобие лебедя к моей подплывает лебеде. Ударит серебряный колокол, рассыплет малиновый звон, чтоб чья-то высокая горенка земной положила поклон, чтоб просветлела, разветрилась скорбящая чья-то душа, воспряло продрогшее дерево, из гиблого вышло дождя, раскинулась широколиственная его красота, доброта, чтоб только великая истина мои обжигала уста. Вот в этом замечательном стихотворении тема колокольного звона, тема истины,
которая обжигает уста. И вот эта вот замечательная его широта, красота, доброта, так рифмуется, это все ассоциируется с колоколом. И очень четко подмечено, как колокольный звон даже человека, далекого от веры, далекого от церкви, побуждает поклониться Богу, поклониться. Я как историк много занимаюсь патриархом Тихоном, вот даже исторически сохранились рассказы о том, как последний крестный ход 18 года в Москве на Красной площади, и колокольный звон людей собрал многомиллионную Москву, и в то же время это слышат большевистские вожди, их это буквально выпешивает, они не могут это слышать, да, то есть одних это ведет к Богу, а других к бесу, да, вот это один и тот же звон колокольный, скорбящая чья-то душа, как пишет поэт. Вот давайте мы вместе с Федором Суховым, как он и в поэзии нас призывает, воспрянем, как подросшее дерево, услышав замечательный колокольный звон. Спасибо.